Добрый день, Алсим Шаназарович. У вас день, у нас в Минске утро. Я, может быть, для тех, кто не знаком с вами, чуть-чуть представлю вас. Алсим Шаназарович Мамедов, управляющий директор компании Юницкий Насантара Technologies, компания «Маркетинговый офис», представляющий интересы разработчика струнного транспорта в Индонезии, ну и в регионе в целом. Уже, если я не ошибаюсь, около года наше представительство активную работу ведет в этом перспективном, в общем-то, регионе. И вот хотелось бы вас расспросить, я думаю, многим будет интересно, как продвигается работа. Но начать бы хотелось с того, что вообще вот какова там транспортная ситуация в Индонезии, вот по вашей оценке, и каковы там перспективные ниши, в которых вот вы работаете, куда двигаете струнный транспорт? Ситуация в Индонезии, ну, не то чтобы плачевная, но требует, конечно, огромных инвестиций со стороны государства в данную инфраструктуру. Ну, плотность населения очень высокая в Индонезии в целом, и им просто необходимо сейчас заниматься модернизацией и расширением железных дорог в стране. Я хотел сказать именно пассажирский транспорт. Мгм. А, Железная дорога, что это будет, это уже вопрос такой дискуссионный, но меня радует то, что а, они над этим работают, они знают о том, что есть такая проблема. Вот я, может, забегу вперед, но а, пару недель назад я присутствовал и выступал на инвестиционном форуме в Джакарте. Это как раз был форум, посвящен именно поиску инвесторов со стороны правительства, которые будут заинтересованы в инвестировании инфраструктурных проектов в Джакарте, в Индонезии. Вот. И там, значит, правительство презентовало текущие проекты, которые инициированы вот по строительству дорожной транспортной инфраструктуры. Вот. И очень большие планы, грандиозные. И мне нравится, что они это понимают. Ну, я, насколько Это понимаю, Индонезия еще специфична тем, что в состав государства, ну, территории Индонезии входит много островов, и из-за этого вот вопрос транспортной связки различных регионов, он еще более обостряется. есть проблема именно соединения государства, то есть в единую какую-то сеть, потому что контролировать и обеспечивать продукцией, я не знаю, там, технологиями, достаточно трудно им это осуществлять, потому что доступ к каким-то островам, ну, только вот по воде. Мгм. Строить мосты– очень дорогое удовольствие, поэтому, да, они это понимают и ищут решения, которые бы им, собственно, помогли для достижения вот их таких целей. Ну, здесь как раз у нашей компании есть решение, которое вы наверняка обсуждали, к этому чуть позже, наверное, обратимся. А скажите, Алсим, вот в целом регион, да, какова ситуация на рынке? Кто из игроков сейчас присутствует на рынке именно инфраструктурных проектов, транспортно-инфраструктурных, и кто является, ну, скажем так, конкурентами или альтернативами по отношению к решениям UST? Ну, понятно, есть государственные компании, которые курируют, э, курируют проекты по МРТ и ЛРТ, в Джакарте в частности. Там а, разные компании в свое время участвовали в тендере по строительству этих линий. Если я не ошибаюсь, это была и Япония, и Южная Корея. Вот. Сейчас на текущий момент я знаю о том, что есть такая одна китайская компания, CRC. Она уже построила линию высокоскоростного железную дорогу, ВУШ называется, от Джакарты до Бандунга. Как бы контракт был G2G, скажем Мгм. так. Это не Государство с совсем, государством. да, это Да. не совсем частный сектор,
потому что компания построилась за кредитные деньги Китая, а, и тем самым как бы государство Индонезия с Китаем подписали долгосрочный кредит Мгм. на 90 лет. Мгм. Вот, Ну, это как раз и тот случай, когда поставщик технологии выступает и полностью инвестором, да, в да, строительство проекта. да, и Китай, он в этом регионе так и работает. Ну, во многих регионах так Ну, работает. да, Да. наверное, во многих, но точно могу сказать, что в Индонезии они так работают. Ну и также, конечно, корейские, южнокорейские компании присутствуют, Мгм. Япония присутствует. Ну, вообще, то, что вы сказали, вот китайская компания CRC, это, наверное, не только наш конкурент, это конкурент в том числе и железнодорожных компаний, и поставщиков канатных дорог, поскольку хотя бы CRC, насколько мне известно, это крупнейший в мире вообще производитель железнодорожного состава подвижного. Все так. Да, они очень много инвестируют в Индонезию. Есть высокий соблазн работать с CRRC, так как это говорится, а, утром стулья, вечером деньги. Они сперва строят, потом просят деньги. Ну, мудрый азиатский дракон, да, Да, такой. Ну вот большие такие, да, большие игроки, большие ребята. Есть наверняка кто-то и поменьше. Вот про канатные дороги в Индонезии можете сказать пару слов? Ведь это же тоже, скажем так, внешне очень похожее решение, да и рыночная ниша, она где-то пересекается с тем, что предлагаем мы. но мы же понимаем, что канатная дорога – это не общественный транспорт, она быть не может. Для парков может быть решением с небольшим пассажиропотоком, но правительство, допустим, в Джакарте, оно не рассматривает канатную дорогу как общественный транспорт, потому что всем понятно, пассажиропоток не будет соответствовать требованиям. Ну, конечно, ограничение в 3000 пассажиров в час для Индонезии это такое Да, неприемлемое условие, скажем так. Ну, для больших городов, по крайней мере, для Джакарты, например. Интересная ситуация вы описали, то есть сложные, достаточно рельефные условия, очень большая плотность населения на квадратный километр, большая потребность, соответственно, в транспортных решениях именно с точки зрения пассажирского транспорта, общественного транспорта. При этом есть большие серьезные игроки, вот китайские консорциумы, европейские компании, японские, корейские, да, то есть в целом мы, получается, заходим на достаточно, вообще, с одной стороны, перспективный рынок, с другой стороны, достаточно сложный рынок. Ну и вообще транспортный рынок, рынок транспортных проектов, это наиболее такой консервативный, ну и, наверное, можно сказать, что там коррумпированный, да, рынок. Но, тем не менее, вы там уже год работаете. С чем вы приходите? То есть какие преимущества технологии UST вы обозначаете и за счет чего стремитесь победить вот этих вот гигантов, будучи, ну, на самом деле, достаточно маленькой еще компанией? первое – это стоимость строительства UST при очень высокой эффективности. И второе, я говорю о том, что, ну, например, когда мы обсуждаем проект в Джакарте, и уже есть существующая инфраструктура, МРТ, ЛРТ, здесь достаточно длинная линия, и я понимаю, что у этих проектов есть определенное лобби в правительстве. Это понятно, бюджетные деньги выделяются, то есть конкурировать с правительством не имеет смысла. Все равно проиграешь, потому что лобби, оно может быть достаточно сильным. Я всегда обозначаю о том, что я не хочу конкурировать с МРТ. Нет, я хочу помочь им привлечь больше пассажиров в вашу инфраструктуру. Просто соединив определенные станции линии МРТ, ЛРТ с какими-то отдаленными районами, труднодоступными, которые находятся, ну, в Джакарте таких много и в пригороде. И тем самым люди, имея возможность воспользоваться транспортным решением UST, доехать до центральной линии МРТ, ЛРТ
и уже отправиться дальше. Потому Мгм. что, скажу по правде, общественный транспорт, ну, очень слабый в Джакарте, по крайней мере, я вот тут живу, и чтобы добраться до той же самой линии МРТ, нужно вызывать такси. Автобусы ходят, есть такое БРТ, да, у них тоже у них как определенный маршрут. То есть нет такой развитой системы, вот как я человек, привыкший к очень качественному общественному транспорту в Москве, допустим, да, где ты можешь из любой точки. Были недавно опросы, которые показали, как раз, что Москва по услугам общественного транспорта чуть ли не на первом месте в мире. По-моему, на первом, кстати. Здесь это так не работает. Такси, вот ты доезжаешь до МРТ, доезжаешь до какой-то там станции, обратно снова берешь такси. Ну, либо, как здесь, местные на байках. МРТ — это, по сути, метро, да, об этом. ЛРТ — это надземное метро, грубо говоря. Метро, которое идет по эстакаде. Light Rapid Ну, Transit, да? да, да, да. Но МРТ здесь нет подземного метро. Оно также наземное, просто эстакады больше, шире, тяжелее, массивнее Чем в ЛРТ, поезда. да. Да, Ну, да, и то, и другое, то есть эстакадный транспорт. А да. БРТ, вы сказали, просто для тех, кто вот в терминологии не сильно разбирается, это выделенная Пас. полоса для автобуса, по сути, вот Да, об этом она, речь. она не просто как бы выделена, у них есть специальные остановки, они как бы чуть-чуть имеют какую-то определенную возвышенность. То есть, Мгм. и вроде как автомобилям запрещено ездить, но Но мопедам не запрещено. да, то есть, ну, это вот основная дорожная инфраструктура, и ее, конечно, нужно расширять. И вот, возвращаясь к вашему вопросу, вот это вот основная, скажем так, идея, которую я продвигаю, когда работаю с правительством. Мгм. Что я не планирую с вами конкурировать. Я знаю, что вы будете строить ЛРТ, будете строить МРТ, потому что это огромный механизм уже, который существует в правительстве. И есть компании государственные, которые курируют весь этот процесс. Я хочу вам помочь. Мгм. Мы стоим в 3-4 раза дешевле, чем ваша линия МРТ. И для того, чтобы соединить недоступные участки в Джакарте, вы не будете туда строить вашу линию, потому что это обойдется в колоссальные суммы. Мы стоим дешевле, мы поможем людям пересесть с байков на общественный транспорт. Это тоже проблема в Джакарте. Трафик очень высокий. И, ну, то есть ввести культуру общественного транспорта. А Мгм. для того, чтобы ее ввести, нужна соответствующая инфраструктура. Мгм. Без нее никак. Ну и технология получается, да, Да, что... Мгм. да. Ну, кстати, вот я знаю, что вот МРТ и ЛРТ, которые, ну, то есть, по сути, эстакадный транспорт общественный, который есть в Джакарте, он недозагружен. То есть вот эти линии построены, но именно из-за того, о чем вы говорите, из-за труднодоступности станций и отдаленности их от многих районов, люди предпочитают пользоваться персональным транспортом. А это, ну, нагрузка на дорогу увеличивается, и транспортный коллапс создается. Там любой может посмотреть в интернете картинки, как это все происходит, когда вот достаточно хаотичное и очень плотное движение. Здесь оно как бы все взаимосвязано. Нету культуры использования общественного транспорта, потому Мгм. что инфраструктура дорожная общественного транспорта, она не сильно-то развита. Ну, конечно, город уже сейчас один из самых больших в мире и один из самых густонаселенных, при этом он продолжает расти, население увеличивается, получается, что транспорт персональный, ну, особенно с учетом того, что он достаточно недорогой, там, мотороллеры, мопеды, его становится все больше, все они выезжают на дорогу. Если их не забирать с дороги в общественный транспорт, то рано или поздно это просто приведет к коллапсу, когда все остановится. И то, что вы говорите, вот как бы вопрос последней мили, именно подвоз, как такие хорды, ответвления от магистральных линий ЛРТ, очень, ну, на мой взгляд, тоже удачная концепция предложения. Не конкурировать, а помогать. При этом делать это дешево и эффективно. Да? Спасибо. Скажите, какие вот, ну, на сегодняшний день уже, ну, я так понимаю, промежуточные результаты есть, какие проекты в работе? Можно не называя, ну, просто опишите, что это. Ну, конечно, есть, как я уже упоминал, мы
работаем с правительством, с директоратом железных дорог, находим потенциальные локации не только в Джакарте, но и в принципе там и в Сулавеси, и в Нусантара, это вот где планируется, я так понимаю, до сих пор строительство новой столицы. И с частным сектором, которые из сферы добычи полезных ископаемых. Вот. С правительством, как я уже говорил, да, в Джакарте там есть определенные локации, где как раз по моей стратегии о том, что помочь не конкурировать, есть очень интересные локации в Джакарте, и могу сказать, что уже на достаточно высоком уровне это обсуждается. Есть, наверное, с десяток очень интересных проектов, которые сейчас в работе в Индонезии. Мгм. Спасибо. Ну, действительно, да, конкретные локации и тем более контакты, с которыми идет работа, называть мы не можем. Понятно почему. Конкуренция очень высока. Вы уже сказали о том, кто участвует. А если еще учесть, какие объемы финансирования предполагают все инфраструктурные проекты, где вот цена в 10 миллионов долларов за километр, скажем так, которая есть у нас, это супер дешевое предложение, потому что обычно это не 10, а десятки миллионов. Да? А если брать ЛРТ или высокоскоростные какие-то решения, то это и сотни иногда. Если не больше. Ну, то есть наше предложение на самом деле вот подкупает сочетанием того, о чем вы сказали, это дешевизна, ну, точнее, доступность и эффективность в плане производительности. То есть если канатные дороги 3000 пассажиров в час, мы можем перевозить, ну, как метро, 50 тысяч пассажиров в час. Да, да. И, собственно, вот то, о чем вы тоже обозначили, стратегия заключается в том, чтобы не идти в лобовое столкновение с большими игроками, а как бы заходить сбоку, обходить с флангов. Понятно. Но все равно, так или иначе, возникает вопрос финансирования. Вот те проекты, по которым вы работаете, какие источники финансирования там предполагаются? Это государственно-частное партнерство, либо это бюджетные какие-то проекты, решения? Ну, в основном, по правде говоря, это, конечно же, ГЧП, да, на русском, или PPP на английском, Public-Private Partnership. Конечно, в основном мы работаем по вот системе PPP, используя механизм, да, PPP, правильно сказать, где мы понимаем, что будет необходимость, скажем так, не то чтобы поиск, но мы понимаем, что это будет частные инвестиции в проект каких-то крупных компаний, банк, но при котором государство дает гарантии о том, что оно обеспечивает пассажиропоток, гарантирует определенный, о том, что оно оказывает поддержку компании в продвижении и, может быть, даже в привлечении капитала для проекта. Оно дает гарантию для банка, если, допустим, финансироваться будем посредством индонезийских банков. Вот. Пока это один из самых основных инструментов, механизмов. Конечно, я не исключаю такой механизм, как полное финансирование со стороны государства. Ну, в этом нет ничего удивительного. Все государственные инвестиции, они осуществляются в рамках принятых на государственном же уровне программ, и в каждой стране есть и по транспорту в том числе программа, где есть определенный фиксированный бюджет, где прописаны заранее те сферы и те решения, на которые этот бюджет будет потрачен. Поэтому ну, здесь как бы стандартная ситуация. Нужно сделать, я так понимаю, несколько пилотных проектов в регионе, да, заявить о себе, показать себя, доказать
ну, то, что наше предложение действительно настолько эффективно, насколько мы об этом заявляем. А потом дело времени и дело техники быть включенными в эти программы. Да, вы тут правы. На самом деле, мы все понимаем, в Индонезии и при работе с правительством, соответственно, из структуры по железнодорожному транспорту Индонезии тоже нам как бы дают понять о том, что не исключена такая возможность работать за счет, финансироваться за счет бюджета страны. Нужен проект, реализовать нужно в стране, тем самым, да, показать, ну, доказать конкретным людям о том, что технология эффективная, технология работает прекрасно, и дальше уже, конечно, дело, я думаю, не долгого времени, когда мы начнем работать уже, ну, наверное, как CRRC. Тем не менее, у нас есть то, чего нету ни у кого из наших конкурентов. Мы об этом все время говорим. И благодаря высокой эффективности наших решений, благодаря их доступности, собственно, наши проекты могут быть, да, инвестиционно привлекательными и обеспечивать возврат инвестиций там, в течение 5 лет, например, 7 лет, а дальше в рамках соглашения просто приносить доход на протяжении десятилетий. Если мы говорим, например, о концессии сроком в 25 лет. За 7 вернули инвестиции, дальше, соответственно, 18 лет там, чистая прибыль. Но ведь Индонезия — это еще и достаточно большой и тоже достаточно динамично развивающийся туристический рынок. А туризм, как мы знаем с вами, это очень хорошая для нас ниша, потому что стоимость билетов там не регламентируется. Точнее, не регламентируется так жестко, как в общественном транспорте, а просто диктуется рынком. Вот здесь про эту сторону своей работы. Именно транспортное решение UST для туризма в Индонезии. Пару слов. Да, работаем в этом направлении. Могу сказать, что встречались с крупной компанией в Индонезии, которая, а, скажем так, отвечает за ряд крупных, если не всех, но я не знаю, может быть, есть какие-то еще частные парки, крупных туристических локаций. Парки, там вот один из самых, наверное, знаменитых на Джаве, там Барабудур, в Мгм. Прамбанан, центральный парк, мини-парк в Джакарте. Есть, соответственно, скажем так, проработанные проекты с ними. Э, Опять же, без деталей, но да, это очень интересный рынок туристический, потому что мы даем очень хорошую стоимость при высоких нагрузках, я имею в виду пассажиропотока, но конкуренции нет. Ну и пару слов еще, наверное, о грузовых решениях, которые также востребованы в Индонезии, так как эта страна добывает и перерабатывает и транспортирует, соответственно, достаточно большое количество полезных ископаемых. Что здесь, скажите? Работаем. У нас были достаточно хорошие встречи с компаниями, которые занимаются именно, как это сказать, ну, порты контролируют Мгм, мгм. в стране. Были встречи с компаниями, которые занимаются добычей ресурсов. Работаем в этом направлении, готовим решения с использованием грузовой линии, с использованием технологии UST для грузовых перевозок. Сейчас вот мы работаем как раз в направлении о том, чтобы найти новые, допустим, компании, которые начинают разрабатывать новое месторождение, чтобы Мгм. зайти сразу же туда с нашим решением. Там, это может быть и грузовая линия, это может быть и конвейерная линия по транспортировке прям непосредственно из места добычи до какого-то места хранения, да. То есть, ну, работа ведется, цель как бы понятна. Тут главное, что кажется, что, во-первых, эти новые месторождения осваиваются, новые порты строятся, ну, по крайней мере, один порт сейчас точно у нас в работе находится. А во-вторых, здесь, мне кажется, время работает на нас,
Потому что, ну, такая аналогия как бы возникла с домом, у которого вот прохудилась крыша. И это транспортная ситуация, которая все усугубляется, усугубляется, усугубляется. Я даже могу сказать более, что, ну, больше, что в Джакарте строить новые дороги негде. То есть очень плотная застройка для того, чтобы государство смогло как-то расширить существующее, это практически нереально. Это нужно компенсировать людям просто огромный кусок земли Мгм. занимать и им компенсировать. Они это понимают, поэтому Джакарта – это узкие дороги везде, ты куда бы ни поехал, это вот такие вот однополосные дороги. Ну, здесь приходим на помощь мы с тем, Да, что есть внеуличный транспорт. да, Поднимаем да, потоки на второй уровень над землей, над не землей. занимаем дорогу. Алсим, спасибо за то, какой подробный рассказ. Вот обозначьте еще вот в финале так вот, это как вы видите вот, задачи индонезийского офиса вот, на ближайшие, условно говоря, там, полгода-год. Основная цель вот на этот год у меня, как бы, ну, стратегия – это возобновление сейчас работы с правительством и, грубо, ну, как бы, пушить, напоминать о себе максимально, что мы есть, мы присутствуем, мы предлагаем отличные решения, давайте продолжать работу. И второе, наверное, это вот как раз с компаниями, которые занимаются добычей полезных ископаемых. Максимальный упор в этом году хочу сделать на это. То есть не фокусироваться только на правительстве, Мгм. нужен еще частный сектор, потому что, ну, наверное, это не только Индонезии касается, это очень медлительный процесс, когда ты работаешь с правительством. Много согласований, много пересогласований, много обсуждений. В этом плане частным сектором работать проще, потому что, ну, если там нет государственного участия, это люди, которые умеют считать деньги. Мгм. Если когда ты работаешь с правительством, понятно, у них есть бюджеты, они уже были составлены, может быть, там заранее, да, уже расходы какие-то. То есть они, конечно, заинтересованы в экономии, но в целом у государства, как правило, деньги есть. А с частным сектором это не так. Они видят эффективность, и им это может быть интересно. Намного интереснее, чем когда ты работаешь с правительством. Им нужно принимать решения, да, вот поэтому основной упор это сейчас вот с правительством работаем плотно, никуда не отступаем, только вперед, и работаем по рынку добычи полезных ископаемых. У них деньги должны иметься. Спасибо. Вы сказали, так скажем, о стратегических целях, то есть вот установление контактов, восстановление контактов, налаживание вот этой сети коммуникации, лобби, о котором вы говорили. Ну, лобби, ничего тут нету противозаконного, лобби есть везде, и это как бы нормально. Во многих странах это даже на уровне закона прописано. Второе — это работа по сырьедобывающим компаниям. Ну, тактически, я так понимаю, задача в том, чтобы вот те проекты, о которых вы упомянули, которые сейчас активно в работе находятся, довести до контрактов. Конечно. Собственно, поэтому мы здесь и находимся. Мгм. Не для того, чтобы налаживать контакты какие-то. Это в процессе. Основная цель, конечно, это продажа проектов, это их реализация. А, Те проекты, которые у нас имеются на данный момент, прям некоторые из них, это мы очень близко находимся именно к стадии зеленый свет, погнали. Спасибо, Алсим. Я уверен, что все получится. Желаю удачи вам, нам, всем. И дорогу осилит идущий. Пройден уже достаточно большой путь. В Индонезию был один заход, теперь вот год вы там работаете. Я постоянно слышу ваши отчеты на наших совещаниях. Это колоссальная работа. Я очень рассчитываю, что скоро мы увидим это все вживую, и тогда уже точно никаких сомнений в успехе не останется. Это точно.